Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Добрый день, всем хорошего времени суток. Позади меня находится Яшель-Мечеть или Зеленая мечеть. Мы находимся на территории татарской слободы, слободы Тияк, или как по-русски ее принято называть, Царев. Сам по себе Тияк или Царев делится на несколько подслобод. Это Шилемле, Беткяй, Харага-Шавол и Казаныще, и завершает это Уросыще. Мы находимся на территории Харага-Шавол. Но население, в общем-то, здесь проживает преимущественно татарское, без каких различий, несмотря на то, что названия такие. И вот эта мечеть, которую мы видим, она не новая, не старая, это новая мечеть, ее несколько лет назад буквально построили, а ранее на этом месте находилась старая татарская мечеть, деревянная она была и частично каменной. Первый этаж был каменный, второй этаж был деревянный. Чем она знаменательна? Тем, что именно в этой мечети работал, служил имам Мухтасиб, глава мусульман Астраханской губернии, в дальнейшем уже Астраханской области, это Абдрахман Гумеров или Абдрахман Гумари. Был большим просветителем, основателем одного из медресе, основателем ряда изданий, в том числе газеты «Идель», которые уже в советское время восстановили. Абдрахман Гумари был в дальнейшем, он и в царское время был репрессирован, потом его освободили, продолжил службу, религиозную деятельность активно, и в советское время его вновь подвергли репрессиям, и в Архангельской губернии так он и погиб, там он сильно болел и умер. Но мечеть, тоже судьба была у нее печальная, потому что советская власть решила, видимо, теми действиями, которые она сделала, отвадить народ от религии. Из мечети сделали виноводочный магазин. Вот ничего другого не придумали, как сделать виноводочный магазин. И, к сожалению, именно местные жители ходили в этот магазин и покупали, то есть вот их бабушки, дедушки молились в этой мечети, а их внуки уже покупали там спиртные напитки. Ну, вот так оно было. Но можно было, конечно, это здание, на мой взгляд, субъективный взгляд, я не строитель, но, как мне кажется, можно было это здание восстановить, придать ей прежний вид. Но приняли решение, что все-таки решили построить новое, вот такое вот красивое здание, красивая мечеть, также двухэтажная, но практически трех, потому что первый этаж, вот цоколь есть. Ну, кто ее строил, да? Собирали это на средства астраханцев, и, конечно, львиную долю средств это предприниматель Уталиев есть такой у нас, который выделил львиную долю, и на, собственно, эти средства она была построена. Ну, мечеть одна из тех мечетей, которые здесь было. Историки говорят, что на территории татарской слободы Тияк было около 20 мечетей. Сегодня действует одна. Ну, надеемся, это не последняя. Но вот внутреннее убранство, оно, так, расположение, как здесь есть, оно очень напоминает то убранство, то расположение, которое было у той мечети, которая была ранее на этом месте. Вот этот женский зал, как расположен, как мужской зал расположен, оно очень это напоминает. И очень радует это, то, что все-таки, хотя это и новая мечеть, но сохранился замысел того архитектора, который когда-то строил ту первую мечеть в середине 19 века, на месте которой построена эта мечеть. Но Абдрахман Гумари еще известен же тем, что он был очень деятельным человеком, очень тесно поддерживал связи с мусульманами, с имамами Татарстана, с Казанской губернии, с муфтием поддерживал честные отношения. И у него была очень большая такая вот была очень большая вероятность того, что именно он мог стать очередным муфтием, но, к сожалению, подвергся репрессиям, и это не дало ему в дальнейшем стать главой всех мусульман